На чужой беде своего счастья не построишь. И то, что может у других заканчивается триумфом и победой, у тебя может стать драмой. Фабрика счастья. Это смелый и дерзкий спор. Богатые и могущественные люди решили играть чужой судьбой, чужими чувствами, чужой жизнью. Они заключили пари ради забавы. Но любовь не прощает таких шуток. Фабрика счастья. Успешный бизнес-план или первый шаг навстречу настоящей любви?